ребята. Ну что, я продолжаю свой дневник правильного питания, и сегодня мне по плану поехать к Диминым родителям. Там мы будем снимать видео, много чего интересного будет. Мы, так я поняла, будем делать там шашлычок, так что перед этим заедем в магазин какой-то и выберем там более-менее нежирное мясо. И я еще с собой возьму, наверное, протеин туда и творожок, чтобы у меня хотя бы было побольше белка там у родителей. Так что я сейчас быстренько собираюсь, буквально немного перекушу что-то, завтрак какой-то там быстро сделаю и поедем сразу. Завтрак я быстренько сейчас сделаю из пшеной кашки на молоке. И в нее уже готовую добавлю по чайной ложечке меда и нарезанные фрукты, бананчик и персик. Все. Но перед этим опять обычно я выпиваю свою таблеточку, витаминку и стакан воды. Завтраки готовы. Получилась у меня порция моя чуть поменьше там каши, чем у Димы. Меньше, чем чайная ложечка меда. Сама каша без сахара, просто на молоке вареная. Дальше здесь у меня половинка персика, половинка банана и немного грецких орехов. То же самое, в принципе, у Димы. И здесь я с собой к родителям возьму творог, упаковала его в такую коробочку. И в шейкер высыпала одну порцию казейного протеина. Это у меня будет вечером. А творог, наверное, где-то в середине дня. Так что это я с собой беру. И сейчас кушаем. И где-то буквально через часик будем уже ехать. Все, мы уже, в принципе, едем на дачу. И сейчас заехали в магазин. Хотим купить немного мяса, наверное, чтобы Димин папа нам там приготовил шашлычок такой вот. Мясо, наверное, не жирное, потому что Дима пошел выбирать. Он в курсе, какое там будет нежирное. И будем, наверное, сегодня шашлычки какие-то есть. Буду больше мяса есть и больше клетчатки. То есть там какой-то, допустим, огурчики, помидорчики, зелень, опять же, тоже. И да, как видите, каш я стараюсь есть как можно меньше. Ужас. Вот для чего эта дырочка. Обратно. Блин, ошейник застрял. Мяско мы уже здесь замариновали. Купили вот такие вот как бы стейки. Здесь минимум, конечно, жира. Там, допустим, маленькая прослойка. Это она сгорит при жарке. Так что Димон папа мариновал. Это он этим заправляет всем. В общем, сейчас хочу сделать себе перекусик такой, коктейльчик. Я уже такой показывала вам рецепт. То же самое, в принципе, буду делать, только немного поменьше. Половинку творога, то есть 100 грамм, да, этого творога, 5%. В блендере собью вместе с столовой ложкой овсянки. Сюда потом еще добавлю где-то чайную ложку какао и чайную ложечку, даже меньше, меда. И потом сверху у меня орешки. Как видите, орехи грецкие или вообще любые я буду есть часто, практически каждый день, потому что нужны жиры, полезные, конечно, лучше. Лучше они будут в таком виде, чем они где-то будут у меня в мясе или как-то в пище присутствовать при жарке, допустим. Поэтому я их стараюсь вот в таком виде, в виде орешков. Там авокадо еще можно будет, или там масло какое-то льняное или оливковое добавлять. В общем, я решила немножко позагорать, пока есть время и пока вообще жарко, потому что у нас такая погода странная, то сегодня может быть очень жарко, там 20, какой там 20, 35, 30 градусов, потом на следующий день пойдет дождь и опять очень холодно, ветер сильный, у нас такой довольно-таки ветреный город, если кто живет в Николаеве, то знает, поэтому пользуюсь возможностью и загораю, и попиваю свой коктейльчик смузи. Забыла трубочку где-то, не могу найти, поэтому буду как-то так сёрбать.
Все, мы наелись, я немножко прилегла отдохнуть. На самом деле сейчас 2:30 дня, и такое ощущение, что сейчас 5 или 6 часов вечера. Вот как-то медленно здесь время очень идет. И такой, конечно, воздух чистый, свежий, и очень так спать хочется постоянно. Да, немножко такая вот тяжесть как-то в животе от того, что вот свинину поели, получается, эти такие отбивные. Потому что я вообще не привыкшая вот к свинине, к говядине. Я постоянно курица, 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 эти грудки постоянно. Боже, бедные эти курочки без сисечек остались. В общем, и я вообще вот последнее время очень редко ем такое вот тяжелое для меня мясо и постоянно как-то к куриному. И очень часто, на самом деле, у меня спрашивали и задавали вопрос мне, как я отношусь к вегетарианцам, к веганцам и так далее, вся вот эта тема. Я, на самом деле, очень уважаю таких людей, и будь моя сила воли побольше, посильнее, я бы, наверное, тоже перестала бы есть мясо. Но в силу того, что я постоянно занимаюсь спортом, и мне нужен белок, и в разных видах он мне нужен, не только растительный белок, потому что я знаю, допустим, что вегетарианцы вполне возможно, чтобы они выглядели красиво и потребляли достаточное количество белка, не едя при этом мясо или молочные продукты или так далее, животного происхождения, в общем. Это вполне реально, но я не могу себя пересилить, хотя мне как-то хотелось бы, может быть, в будущем я, может, и попробую такую систему питания вообще, хотя бы на первых порах без мяса вообще. Может быть, и я бы смогла. Я не держусь за это. Я не такой прям фанат мяса, чтобы постоянно его есть. Поэтому мне тоже было бы интересно узнать ваше мнение. Допустим, пробовали вы когда-то отказаться от мяса и, ну, допустим, едя только молочные продукты или там яйца, такое вот рыбу. И как у вас получалось? В итоге, что вы опять выбирали мясо или продолжали свою такую вот диету? Как оно у вас получалось? И вообще, как вы себя чувствовали после этого? Потому что у всех реакция организма может быть совершенно иная. Не всем подходит такая система питания вегетарианцев, веганцев. Это такое дело очень индивидуальное. Поэтому, допустим, говорить, что это плохо или это хорошо, для кого-то это хорошо, для кого-то это плохо. Поэтому все индивидуально. В любом случае, любая система питания. Так что вот такие вот дела, я думаю. Мы сейчас, наверное, отдыхаем, сидим еще немного и потом пойдем снимать видео, потому что сейчас пока очень жарко, вообще нереально находиться на улице. И попозже пойдем, наверное, снимать. Все, мы уже наснимали видео, и мне, и Диме тоже уже довольна. Вроде бы так быстренько сняла, не сильно мне там запиналась. Обычно я вообще психую, и вообще у меня ничего не получается. 300 раз одно и то же пересказываю. Ну, вроде бы сегодня нормально, быстренько так сняли видео. Сейчас, наверное, пойдем прогуляемся. У нас такой красивый закат сейчас. И потом, может, придем домой, и я что-то скушаю. Яблочко спелые. Сорву и, наверное, с тем творожочком, с куском доем. Что может быть лучше яблока сорванного только что? Ну, кстати, виноград уже все полностью отцвел, уже нет его. Раньше было столько много, и то я его не сильно ела, потому что от винограда, наверное, больше всего вообще надувается желудок, и в нем очень много сахара, так что если вы худеете, виноград это, конечно, не то, что вы должны есть. Ну что, ребят, уже 9 часов вечера, сейчас будем уже ложиться спать. Я хочу завтра утром рано встать и тоже буду снимать видео пораньше, и потом уже, наверное, поедем домой. Так что, да, сейчас сделала себе казинчик. И, в принципе, это, наверное, последний мой прием пищи на сегодня. 5-й, по-моему, если честно.
Да, так что мне проще так, допустим, или делать протеиновые коктейли, или казеин там на ночь, допустим. Конечно, если у кого-то нет такой возможности, или у вас там нет протеина, казеина и так далее, конечно, это можно все заменять обычными продуктами, высокобелковыми, там творог, меньшей жирности, если это на ужин, допустим, или там куриная грудка вместе с овощами какими-то. Это все можно заменять. Вполне возможно. Просто я, допустим, вот не дома, мне просто легче взять с собой там казеин в баночке. Или просто, когда мне лень что-то готовить. Просто не всегда я могу что-то приготовить. Все, мы, наверное, уже ложимся спать, так что встретимся с вами завтра. Пока-пока.